Всем охотникам напоминаем, что сезон охоты на лесу, волка и куропатку еще открыт. Приходите в Байнайт. Есть все российские нарезные калибры. К нам уже поступили патроны калибра 7,62. Барнаул и Новосибирск. Бля. Идиоты. Стоять, блядь! Вот это да! Шли, как-нибудь проедем. Это да. Tak počkej, a to by znělo kámo, takhle jo. Bulinak, hölgyeim és uraim, 3 perc 3, illetve 2 mikrofon Európai Pičo. Ty vole. Tam jedou policajti zlato. Už mám volat záchranku? Nevím. Охренеть, охренеть!